без 20:00, 12 ночи. Вот с одной лунки. Вот остатки наживки. Вот с одной лунки. А, какие большие. Пойдем на другую лунку. Здесь стояла наживка. Поставушка. Вот. Небольшенькие. Ну как небольшие? Большие. Килограмма по 4. И малыш. Вот с этой лунки. Вот удочка стоит. Вот. Хороший улов сегодня был. Ой, маленькая нарточка. И такое количество. Посмотрим, смогу ли это все увести. Поймать одно, увести. Все, скоро буду собираться, выезжать. Вот еще раз. Налимчики. Куча маленьких налимчиков. Вот поближе. Вот самый большой сегодня. Ну и все, нехороший. Сегодня хороший клев был. Хороший выход на лиму был. О, темно. Луна. Странно показывает. На этих удочках ни поклевки. А поставушках, которые там стоят. Ну, пойдемте сходим. Вообще по нулям. Ладно, да не пойду я. Пойду потихоньку собираться. Да надо выезжать уже. Выходить. Вот мой итог. Прекраснейший улов. Прекраснейший. Сейчас минус 12. Заметно похолодало на улице. Ой. Мой суперстул. Буду собираться. Спасибо за внимание еще раз. Представляете, как клевало. Активно клевало где-то с 20:00 до 21:30. Потом уже стало похуже. Всего вам хорошего. Ни хвоста, ни чешуи на ваших водоемах. Пока-пока.